Девушка подарила парню таксу на день рождения, не подозревая, что это станет одним из лучших решений в его жизни. Вскоре парень был полностью очарован милотой щенка. Каждый день готовил таксе роскошные обеды, покупал множество игрушек, по мере ухода за малышом их связь крепла. Такса терпеливо ждала дома его возвращения с работы, а потом радостно бежала в объятия, прося ласки. Однажды девушка пришла к парню и заметила, что такса и ее парень сидят в одинаковой позе, оба увлеченно смотрят телевизор, проводя весь день вместе. Девушка притворилась сердитой и пригрозила уйти. К ее удивлению, такса побежала за ней и стала кататься по полу, очаровательно извиняясь. Увидев такую воспитанную и милую собачку, сердце девушки растаяло. Она не могла поверить, как хорошо парень выдрессировал щенка, и это только укрепило их отношения.